Алло, Мини! Настя, привет! Мы сегодня приедем к тебе в гости. Ждешь нас? Да. Это не то. Это не то. О, это подойдет. А туфли? Нет. Так, эти подойдут. Я выхожу. Нужно в магазин. У меня же нет продуктов. Какой набор! Мне точно понравился. Вот у меня еще товары для Мини Маус есть. Да, бегу. Спасибо. Бай-бай. Пока-пока. How wonderful! Начнем с этого. Ями. Это для Мини Маус. Help me! Микки едет. А почему она один едет? Настя, скорее! Мини попала в беду. Скорее на помощь! Ну где же она? Вон она! Мини, я тебя спасаю! Мини! О, бедная, ударилась. Малыш. Что же делать? Ой, что-то у меня в кармане. Просто Ями. Где Микки?
напитки. Один для Мима, один для Лики. Микки. Микки Маус. Еще одной Микки Маус. И еще Микки Маус. А Мини где? Где они? Микки, Мини. Настя! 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 Там сюрпризы! За то, что ты меня спасла, эти подарки для тебя. Спасибо! Подарков. Это Мима. Это Микки Маус. Эту открой. Начну с сайта. Шоколадка. Это мотоцикл! Вау! Вау, какой! Вам нравилось видео, ставь лайк. Пока! Смотрите, ребята. Смотрите, фокус-мокус. Смотрите, фокус-мокус. Ой. Смотрите, фокус-мокус. Больно. О, почти. Вау, супер. Я прям. Ой-ой-ой. Давай эту сна. Пиньяту. Итак, раз, два, три. Мимо. Поехали. Шляпа слетела. Ничего страшного. Выбрасывай ее. Молодец. Бьем ее. Ой, мимо. Подарки не побей. Ой. Так, раздеваемся.